В недрах земных, в шахтах, в рудниках, тяжелым трудом руду во славу Отечества нашего добывающих, сохрани их силу и честного и животворящего креста Твоего под кровом Твоим святым, огради их от всяких видимых и невидимых врагов, от всяких бед, зол и несчастий, взрывов, обвалов, внезапной смерти. Господи, избави от их от всякой болезни и раны, даруй им благодать Духа Твоего Святаго на многие годы жизни, здравия, любовь, мир и единодушие с окружающими их начальствующими, ближними и дальними людьми. Господи, умножи, укрепи их семьи, возврати их здравые и благополучные в домы свои. Господи Боже наш, Владыко жизни и смерти, услыши моление наше и помяни во Царстве Твоем всех погибших шахтеров, рудокопов, даруй отшедшим прощение и оставление прегрешений, яко Ты си жизнь и воскресение наше, и Тебе славу воссылаем, с обезначальным Твоим Отцем и Пресвятым, и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Освящение Богоможенице Варваре, помиление среди, помолимся. Святая Богоможенице Варваре, помоли Бога о нас. Святая, славная и всехвальная Великомученица Христова Варвару, собрание дней в часовне Твоей Божественной люди и иконе Твоей поклоняющиеся и с любовью целующие, страдание же Твоя мученическая и в них самого страстоположника Христа, давшего Тебе не то, чие же в Нем веровать, но и по Нем страдать, и похвалами ублажающе молим Тя, известное желание нашего ходатайца. Молись нами о нас, умоляем от своего благоутробия Бога, да милостью но услышит нас просящих Его благостыню, и не оставит от нас всяко спасению и житию нужное прошение, и дарует христианскую кончину животу нашему безболезненную, непостыдную, мирную, божественных тайн причастную, и всем на всяком месте, во всякой скорби и обстоянии, требующим Его человеколюбия и помощи, великую свою подаст милость, да благодатью Божией и Твоим теплым предстательством, душею и телом всегда здраве пребывающе. Славим дивного святых своих Бога Израилева, не удаляющего помощи своей от нас, всегда, ныне и присно, и во веки веков.